Я начала. Uh -huh. <laughs> <laughs> иллюстрации у нас появились по дизайну, все, я уже одна. <laughs> Сейчас. Простите. Сейчас на многих упаковках вкуса вы видите именно иллюстрации. Они используются в упаковке, они используются для внутреннего оформления, они используются для световых кровов. Но на самом деле они получились у нас совершенно случайно, как ошибка. Потому что в определенный день, когда нам срочно нужно было делать плакат по мороженому, у нас просто под рукой не было вовремя фотографий. А мороженое только заходило, еще не успели отфотографировать, нужно было что-то делать. И бренд-менеджер э, бренд -менеджер Татьяна Конышева на тот момент предложила, давай нарисуем. Я была в шоке, в ужасе, для меня это было что-то невероятное, это было безумно сложно. Но сказала, окей, мы рисуем. В течение двух дней я рисовала первый плакат э, с мороженым. Это было ужасно, они а отвратительны. Но мы это сделали, мы их нарисовали, мы повесили плакат, и мы поняли, что получилось интересно. Это был где-то то ли 2012, то ли 2013 год, я точно сейчас уже не помню, помню, что мы это сделали, мы нарисовали, и с тех пор у меня начали требовать иллюстрации и пошло-поехало. То есть сначала это были иллюстрации какие-то для плакатов. Я предложила Алене, давай иллюстрации сделаем для питьевых йогуртов, которые же в бутылочках. На что Алена сказала, нет, это же избенка, все белое, как ты могла. Все. Впрочем, через два года даже Алена спросила, а, собственно, где иллюстрации на питьевых йогуртах? Я была очень удивлена этим вопросом. Вот. Ну а сейчас, конечно, мастерство усили... улучшилось. Конечно, качество работы стало совершенно другим. Конечно, уже каждый дизайнер, который приходит, у него появляется свой стиль, свое направление. Но тем не менее, эти иллюстрации они стали нашими. Это элемент нашего фирменного стиля. Они классные, они уникальные. И я сейчас вижу, что во многих других сетках также уже появляются именно иллюстрации на упаковках, а не фотографии. Вот. И это приятно то, что это направление развивается.